У Дзержинському районі мають право на безкоштовне отримання цифрового тюнера більше трьох тисяч осіб. Сьогодні в урочистій обстановці десять укриворіжців стали власниками цих сучасних пристроїв. Тюнери вручав особисто почесний громадянин міста та депутат Дніпропетровської обласної ради В'ячеслав Задорожний. Сьогоднішнє керівництво і країни, і області розуміє, що сьогодні старше покоління телевізор це єдине. Единственное... где он узнает все новости, имеет общение с внешним миром. Поэтому задача стоит, как улучшить качество работы, чтобы пенсионеры наши, льготная категория, те, которые имеют право пользоваться этим, знали, что делается в регионе, в стране и, безусловно, Раз человек информирован, он живет этими проблемами, знает их и, безусловно, может и задавать вопросы, а власть, естественно, будет реагировать. Позиция руководства области сегодня такая, что мы должны, безусловно, делать все, чтобы люди чувствовали на местах поддержку. И все эти вопросы, которые в ведении областной администрации, органов местного самоуправления, безусловно, мы на них реагируем. Наступные партии Тюнери в Громадянный районы будут утримуваться через почтовую службу. Каждому особисто помедумлять коли самое. Я пенсионерка и много времени провожу у телевизора, смотрю передачи. И в связи с тем, что мы получили такой подарок, Тюнер, это качество изображения, я очень довольна этим подарком. Хочу выразить свою благодарность за то, что мне вручили это. Я надеюсь, что это будет очень интересно, что там много программ, что, будет для, что для пенсионера важно. Да, что все будет, было в хорошем качестве. Вот для этого я и пришла, чтобы получить, получить потом удовольствие и поблагодарить от своего лица, и, наверное, от всех пенсионеров за большую вашу проделанную работу. Теперь у Дзержинском районе мешканцы смогут оценить все переваги цифрового телебачения.